Лев Боченков. Память. Он был солдатом Курской битвы. Какой уж мирный год идет. А все порой острее бритвы. По сердцу память полоснет. И ночью огненной подковой приснится Курская дуга. Как будто он с друзьями снова идет в атаку на врага. Проснется, словно на экране сияет, как медаль, луна. И медленно его сознание освобождается от сна. Теперь, как экспонаты знаки, на фронтовой той полосе стоят орудия и танки на пьедесталах у шоссе. Чтоб помнили мы все, живые, что мир в долгу у тех солдат, сердца которых по России огнями вечными горят.